каждый паразит питает за счет хозяина отнимает у него какие-то полезные вещества ведь и паразиту и человеку нужны и витамины и микроэлементы и белки и жиры и углеводы то есть это основные кирпичики которые складываются в обмене веществ в развитие тканей и человек вкладывает пищу для того чтобы э, обеспечить свои какие-то процессы жизнедеятельности ну паразит чаще всего отнимает какую-то часть и хуже если они находятся в пищеварительной системе то здесь они могут наибольшее количество полезных питательных веществ забрать, потому как они находятся у распределителя. Попадание пищи в пищеварительную систему любого животного, в том числе и человека, это не факт, что эта пища усвоится в обмене веществ. Потому как в пищеварительной системе конкурентов несколько. С одной стороны, это пищеварительная система хозяина, которая должна работать и которая обычно с возрастом работает менее эффективно. В пищеварительной системе всегда живут микроорганизмы, да, их делят на условно-патогенных и патогенных, но они всегда присутствуют в кишечнике. И в пищеварительную систему могут попадать и различные паразиты. Причем они часто конкурируют друг с другом, делят фактически на сферы влияния пищеварительную систему. Ну, скажем, в желудке паразиты редко живут, потому как тут высокая кислотность. Однако у тех, у кого кислотность снижена, часть паразитов могут перемещаться и в этот орган и нередки попадание аскариды, которая живет в тонком кишечнике, в желудок у детей, у людей пожилого возраста. Она боится кислых условий, но если у ребенка снижена кислотность или у пожилого человека есть атрофический астрид, аскарида попадает в желудок и здесь появляется очень серьезная опасность. В лучшем случае человек просто выбросит ее с рвотой, в худшем случае она поднимается по пищеводу, заходит в дыхательную щель, и э, фактически блокируют дыхание. У меня были такие случаи, я знаю случаи, когда дети задыхались из-за того, что Аскарида просто выходила из пищеварительной системы, пыталась попасть в дыхательную. Она искала более благоприятные условия, она искала еду, и фактически дети погибали. Такие случаи нередки. Но чаще всего паразиты э, колонизируют пищеварительную систему и делят ее на э, сферы влияния. Скажем, есть Анкилостома до Аденали мелкий паразит, который живет только в двенадцатиперстной кишке. Раздражая ее, вызывает гастрододенит. Есть карликовый цепень, который живет чуть-чуть ниже. Он тоже паразитирует больше в большей степени в двенадцатиперстной кишке, но может быть и немножко ниже. Аскарида та гуляет по всему тонкому кишечнику 8 метров в ее распоряжении и в поисках еды создает различные проблемы для человека. Цепни, есть карликовый цепень, а есть более длинный, есть свиной цепень размером до 5 метров, есть бычий цепень, размером 10 метров. Вот ему уже сложнее поместиться в 8 метрах тонкого кишечника, но самые большие сложности возникают у лентеца широкого. Лентец широкий это паразит, который в длину вырастает от 10-12 до 22 метров. В данном случае уменьшен вариант, если посмотреть вот конечные членики, они достаточно тонкие, в натуральную величину это выглядит примерно вот так. Вот это вот натуральная величина вот такой ширины и 10-12 метров. Это достаточно серьезная проблема, прокормить даже одного такого паразита. И общие особенности э, паразитов в том, что они очень много поедают пищевых субстратов и в конце концов могут привести к истощению человека. Но они выделяют кровь токсичные продукты жизнедеятельности. И часть людей вместо того, чтобы снижение веса, они могут набирать вес. И э, вес человека не служит надежным индикатором того, есть паразиты или нет. Поражая щитовидную железу своими токсинами, паразиты вызывают э, аутоиммунный тиреодит, вызывают снижение функции щитовидной железы, и человек набирает вес при наличии паразитов. Но вес набирается не за счет жировой ткани, а за счет воды. Вода набирается в подкожной клетчатке и фактически имитируется ожирение. Часть паразитов выделяет не просто токсины, выделяет токсины с аллергическим компонентом. И носительство паразитов сопровождается тем, что появляется аллергия на разные вещи. На бытовую пыль, на пищевые продукты, на, на другие вещи могут быть аллергии. А в основе, в первоисточнике лежит просто наличие паразитов в кишечнике. Часть паразитов выделяют достаточно токсичные продукты э, жизнедеятельности, но обладающие серьезным запахом. И у многих людей изменяется запах изо рта, изменяется запах от тела. Это тоже признаки наличия паразитов, тем более что по большому счету по разнообразию тех паразитов, которые могут жить в организме человека, их около 150 видов. В несколько раз большее количество способны использовать человека как промежуточного хозяина, проходя по его организму и повреждая различные органы и системы. Учитывая такое многообразие проявлений, если какие-то болезни у вас не поддаются традиционному лечению, возможно причина э, скрыта совершенно в ином месте. И причина совершенно иная. Возможно в организме паразитирует один или несколько паразитов, которые вот таким специфическим образом проявляют свое наличие в этом организме. И возможно нужно лечить не то заболевание, не тот диагноз, который поставлен, а пройти диагностику и проверить на наличие паразитов и при их выявлении удалить.